Друзья, частое решение сейчас, когда экран в ванной делают парящим, делают его подвесным, с подсветкой, так, чтобы у вас можно было удобно подходить и пальчики у вас не упирались в экран. Но, обращу ваше внимание, такое решение сильно затрудняет процесс сборки конструкции, обработки, увеличиваются погонные метры плитки, все подрезки и так далее. И такой экран будет вам стоить в 2 раза дороже, если бы вы, например, сделали экран просто в пол. И обязательно, скажу вам так, вот плиточку крайнюю, либо нижнюю, либо верхнюю надо делать съемной, так, чтобы у вас был доступ к обвязке ванны. Обязательно, не забывайте про это. Она у вас должна быть крайняя на магните, так, чтобы ее можно было, если что, снять и подобраться к этой обвязке.